Кстати, я Огги. Дарби. Ферби? Дарби. Дарби. Да, знаю. Прости, послышалось. Меня уже как-то путали с Ферби. Нашла свою судьбу? Нет, только неудачников на сайте знакомств. Как будто все валится из рук. Разве должно быть так сложно? Нужно действовать. Запрыгни на карусель членов. Это твоя судьба. Карусель членов звучит очень плохо. Зачем тебе сейчас бойфренд? Прости, времена Джейн Остин прошли. У меня небольшой жизненный кризис. Я хочу быть женщиной, которая знает, чего она хочет, и не боится это получить. Тебя стоит полюбить хотя бы за то, что ты такая дурында. Боже мой! Я столкнулась с Огги впервые за 2 года. Нет. Оказывается, он вернулся в Нью-Йорк, о чем бы я знала, если бы от него не отписалась. И мне не пришлось бы узнать это в Кроксах. Фу! Неужели ты никогда не жил моментом? Мы один раз переспали, я тебе ничего не должна. И мне решать, с кем спать и кого любить. Я горжусь тобой, ты выросла такой сильной, смелой, независимой женщиной. Я на своем месте. Это пугает, но оно того стоит. Он понял, что не готов к отношениям, а еще я сильно напилась на поминках его отца. Это нормально. Меня стошнило на бар-мицве его двоюродного брата. На глазах у его бывшей жены. Ах, да, ты выиграла.